служение. А нынче светлый праздник урожая. Приносим мы Творцу благодарение, очередное лето провожая. Господь излил на нас свои щедроты. Он посылал и влагу, и тепло. И под его отеческой заботой нам поле полновесный сноп дало. Обильными плодами огорода Господь детей своих благословил, дав рост и силы слабым вечным сходом. Опять любовь Он к нам свою явил. Но и от нас Он тоже плода ожидает, ведь каждый перед Ним большой должник. За кровь, за нас пролитую однажды, за благодати данные нам дни, за детский смех и солнце на рассвете, за синь небес, за иву над рекой, за тихий снег, за зной и свежий ветер, за право жить, за бурю и покой. Здоровье, силу, знание и волю, глаза любимых и очаг родной, весенний лес и хлебный запах поля, все это нам от Господа дано. Все от Него, а мы Его колосья, и под Его водительством растем. И каждого Он непременно спросит, какой мы плод с собою принесем. Кончины века, жатва уже рядом, о чем вещает нам святое слово. И всем, без исключения, нынче надо быть к этой жатве Божьей готовым. О, друг, отбрось опасные сомнения и преклонив перед Христом колени, и у Него прощения попросив, плод покаяния Богу принеси. И в этот светлый день благодарения за счастье жить, за веру, за спасение, за хлеб, за воду и за все творенье. Пускай прославят Господа Христа и взрослые, и детские уста. Слава нашему Господу! Слава Иисусу!